только ее не буди. На заре она сладко так спит. Утро дышит у ней на груди, ярко пышет на ямках ланит. И подушка ее горяча, и горячуча томительный сон, и чернее сбегут на плеча косы ленты с обеих сторон. А вчера у окна вечеру долго-долго сидела она и следила по тучам игру, что скользя затевала луна. И чем ярче играла луна, и чем громче свистал соловей, все бледней становилась она, сердце билось больней и больней. От того-то на юной груди на ланитах так утро горит. Не будишь ты ее, не буди, на заре она сладко так спит. Афанасий Фет, 1842 год.